скоро по всей стране раздадутся переливчатые школьные звонки, извещая о начале Нового учебного года. И сегодня мы очень рады всех вас видеть здесь, такими нарядными, загорелыми, отдохнувшими, повзрослевшими. В любом учебном заведении с этого дня начинаются сначала звонки тетрадки, уроки и перемены. Но все заботы и хлопоты будут завтра, а сегодня праздник. Отшумело, отзвенело лето, солнце греет, но уже не зной. Кажется, сейчас сама планета в школьной форме ранит за спиной. И у нашей школы, свет, зашумело детвора. Мы вчера прощались с летом, а сегодня в класс пора. С... Всех улыбок и букетов сосчитать мы не смогли. Школы в день осень этот, как весною расцвели. Мы поздравляем каждого из нас с прекрасным праздником осенним и желаем, чтобы стал приятным сцентом в жизни в класс которым осенью учиться начинаем а где же аплодисменты нашим самым смелым идите в твои классы ребятки 1 сентября это самый радостный день у самых маленьких учеников пансиона у первоклассников для них число один сегодня волшебное они идут Школьная линейка. В первый раз для них прозвенит школьный звонок. И сегодня они впервые встретятся со своей первой учительницей. У них сегодня все в первый раз. Встречайте первоклассников 2014-2015 года. и в честь начала учебного года звучит гимн санкт-петербурга. Всем учащимся, родителям, учителям нашей школы предоставляется директору государственного бюджетного образовательного учреждения про гимназию номер 698 Московского района Санкт-Петербурга пансион Гербалинской Ирине Аркадьевнин. Дорогие друзья, вот и закончилась веселая Долгое каникулярное лето. И впереди у нас долгий учебный год. Но сегодня праздник. Прогимназия Пансион образовательное учреждение с многолетними традициями. У нас много праздников, но День знаний праздник особый. Праздник начала учебного года. Я всех вас поздравляю с этим праздником. И желаю! детям, что они будут учиться в течение учебного года, стараться, не лениться. И тогда школьные годы, несомненно, будут самыми чудесными. Родителям желаю терпения, понимания. Я надеюсь, что вместе с вами и с нами мы вырастим настоящих граждан своего города, своей страны. Мы готовили здание к новому учебному году. Я хочу поблагодарить всех родителей, которые принимали в этом участие. И особо хочу отметить Камазкова Петра Витальевича и вручить ему благодарственное письмо за активное содействие в подготовке зданий к новому учебному году. Особенно вот это здание готовил Петр Витальевич. И новый гардероб сделал именно он. Спасибо вам большое. Также хочу э, вручить благодарственное письмо Бабику Николаю Ивановичу. Я не знаю, нету? А кто-нибудь от Бабика Николая Ивановича есть? Захар, иди сюда, иди сюда. Благодаря... ничего, мы в этом году завершили завершили ремонт канализации этого здания, у нас теперь все будет в порядке. Также хочу сказать большое спасибо Александру Александровичу Москалькову. Я думала, вы на том здании благодарственное письмо вас там ожидает. Просто забыла, что вы у нас сегодня уже первоклассник. Дорогие мои, поздравляю всех вас с началом нового учебного года. Добрый путь! Ну что ж, год учебный начинается, а значит, нас, рядом с созданием нашей школы должен подняться флаг про гимназии пансион. Поднять флаг в честь начала учебного года предоставляется выпускникам 2014-2015 учебного года. Ставицкой Ники, Бабику Захару, Долинь, Данилиной Арине и Столбову Кириллу. Просим подойти к флагу. Ну а еще двое где? Отлично. Гости. И мне бы хотелось предоставить слово представителю законодательного собрания Санкт-Петербурга Гербалинскому Владимиру Андреевичу. Уважаемые родители, дорогие ребята. Все мы когда-то вырастаем, и у нас появляются свои праздники. День десантника, день строителя, день учителя, наконец. Но есть один праздник, который объединяет всех нас, независимо от возраста, социального положения и рода занятий. Это праздник 1 сентября. Таким он является в большой степени и для меня. Два слова просто из своей биографии. Прошел путь от первоклассника до директора рядом 371 школы на Моя дочка закончила напротив 355 школы. Сын заканчивал, когда здесь была вторая заочная школа. Вот это здание школы. И сейчас здесь, на винете, моя внучка. Поэтому, вы понимаете, праздник это действительно глубоко в душе. Ну и я вас всех поздравляю от имени законодательного собрания с этим прекрасным пусть не очень солнечным, но тем не менее теплым днем. И хочу вам сказать одну, но очень важную с моей точки зрения вещь. Что бы ни говорили, что бы ни происходило во внешней политике, в в законодательное собрание, совместное с правительством, продолжают работать над тем, чтобы все социальные обязательства, которые записаны в социальном кодексе Санкт-Петербурга, и в этом году были Продолжены и исполнены. С праздником, дорогие мои, и ждем вас 14 сентября на избирательных участках, когда будут избираться губернатор Санкт-Петербурга и депутаты муниципальных советов. Спасибо. Я хочу открыть вам секрет. Наши первоклассники с особым трепетом готовились к сегодняшнему дню представляется им. Дорогие первоклассники, кто учил стихи, готовился, бегом, бегом сюда на торжественное место. Они очень волнуются. Давайте их ну, как-то поддержим. Принимает часто школы и детишек в первый класс. Нам завидуют сегодня дошколята да со двора. В руки азбуку возьму, буквы прочитаю. В школу я уже хожу, стала я большая. Книжки будут у меня толстые, придолстые. толстые, притолстые. Прочитаю, буду знать все, что знает взрослые. И мой папа говорит, станешь ты, сынок ученым, будешь очень. Мне теперь не до игрушек. Я учусь папу говорю. Заберу свои игрушки и Сереже подарю. Даже если будет... Умножать. Мы учиться обещаем на 4 и на 5. Ура! Молодцы какие! Каждый Новый год жители страны Пансион дают клятву ученикам. Дорогие Питер, первоклассники, готовы ли вы дать клят учеников нашей школы? Готовы? Еще дружнее! А -а -а! Тогда нам придется выучить одно слово. Клянусь и говорите вот дружно вместе. Раз, два. Дри еще дружнее. Дри Отлично. Приготовились. Всегда приходить в класс на первый урок. Еще до того, как проснется звонок. Молодцы! Чтобы грамотным и умным стать, будем прилежно читать и писать. Клянусь! Кляну. Быть на уроке активным и дружным, запомнить и учить все, что нужно. Клянемся! Уч... Учебники, книжки, пенал и тетрадь всегда содержать в идеальном порядке. Клянусь! и писать я прилично и врань, вранцы носить хорошо и отлично. Клянусь. Ну, а теперь, дорогие мои родители, вы-то готовы? Ой, как не дружно! то лучше произнесли. Вы готовы детей в школу-то водить? Ну что ж, теперь когда ваши дети, уже настоящие ученики, они дали, придется и вам выучить. Итак, приготовились родители привоказники Клянусь, не дружно. Еще раз. Клянусь, будь я мать или будь я отец, ребенок. Клянусь выходить в подлежащие сроки, клянусь не опаздывать я на уроки, как-то не уверен, клянусь я в жопе ребенка не строй, клянусь вместе с ним иностранной отстой. За двойки клянусь я его не ругать и делать уроки ему помогать, клянусь. Всегда идеальным родителем буду И клятвы моей никогда не забуду ну А сейчас мне бы хотелось Обратиться к самым старшим ученикам нашей школы. Мы желаем всем вам насладиться каждым днем в этом учебном году. Помните, теперь вы главная поддержка и опора для всех учителей, а также пример для первоклассников. Особенно зорко, они будут следить за вами. Традиции. Сегодня вам наши дорогие выпускники предоставляется возможность напутствовать первоклассников. Четвертый класс, пожалуйста, сюда. Ой, дорогу, девчонки, дорогу, мальчишки, по лесенке знаний шагайте смелее. Чудесные встречи и добрых... По лестнице, по лестнице этой вы сможете скоро достичь недоступной морской глубины, спуститься под землю, забрать. и даже такие будут, но выведет точно заветный маршрут, что подружить с удивительным чудом, которое знанием зовут. Наслаждаемся моментом. Нам в школе будет последний год. От этого немного грустно. У времени ведь свой черед. Пусть беззаботно пролетели три летних месяца, как миг. Нам радостно сегодня встретить родных учителей своих. Нарядно, сдержанно и снова уже зовет нас на урок последний. Пролетело лето звонкое, нынче снова на урок. Пусть торжественно и звонко Волшебное время. Каждый может загадать сейчас желание. Сегодня это день, когда любое желание... Итак, вместе с вами, дорогие ребята, все радости. Пансион первого, второго, третьего ребенка сами здесь работали или работают. И от имени родителей у меня большая просьба. Екатерина Вадимовна, Сейчас задел, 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 задел. <свят> Пропустите, пожалуйста, маму. От, от лица всех родителей поддержите, пожалуйста. больше, и вы получали много-много удовольствия от общения с вашими учителями и от общения. Дружбы всем. Как маленькую школьную планету мы запустили шар воздушный этот. Сегодня праздник наш, День знаний. Торжественная линейка, посвященная Дню знаний, подходит к концу. И естественно, что этот праздник прежде всего для первоклассников. И они первыми покидают линейку на свой первый школьный